Всем привет! Как мы знаем, дела у компании Sony идут так себе. Бизнес производства гаджетов по-прежнему далек от процветания. Но последние годы ставка была сделана на выпуск дорогих и производительных моделей. И она оказала определенное положительное влияние на деятельность японской корпорации. И вот сегодня в сети появились подробности о перспективном, на мой взгляд, смартфоне под названием Sony Xperia 5 Mark IV. Из достоверных источников стало известно, что модель уже утверждена и скоро стартует массовое ее производство, что, конечно же, является радостной новостью. Итак, основные фишки смартфона Sony Xperia 5 Mark IV. Это мощный процессор Snapdragon 8 Gen 1, миниатюрный экран диагональю 6,1 дюйма, аккумуляторная батарея емкостью 5000 мАч, тройная основная 12-мегапиксельная камера, Android 13 из коробки, но самое главное, что ждать это чудо осталось недолго. Премьера Xperia 5 Mark IV может состояться уже в следующем месяце. А теперь поподробнее. С вами канал Первый Обзор. Поехали! Минуточку внимания. Я напоминаю, что сейчас на данный момент я полностью перехожу с YouTube в Яндекс.Дзен. Подпишитесь, кому нравится мое творчество, на меня в Яндекс.Дзен. Почему? Потому что там будут выходить ролики регулярно. И там вы будете получать всегда свежие новости. Почему я перехожу на Яндекс.Дзен? Потому что YouTube не платит нам. То есть действительно уже тяжело многим блогерам вести свой YouTube канал. Почему? Потому что нет денег. Вот такие дела. Кому нравится мое творчество, спасибо вам за подписку. Компания Sony по-прежнему придерживается мнения, что компактный телефон – это устройство с диагональю экрана примерно 6 дюймов. И вот для любителей компактных и, что самое главное, мощных смартфонов был создан Sony Xperia 5 Mark IV. Почему, спросите вы? Все просто, гаджет получит экран с диагональю всего 6,1 дюйма. И однозначно он понравится любителям компактных девайсов. По предварительным данным, технология дисплея будет OLED. Основной плюс технологии экрана — это глубокий черный цвет. А именно черные пиксели в OLED полностью выключены. Из-за этого черный цвет выглядит действительно черным. Этого плюса лишены IPS-матрицы. В них подсвечены даже темные кристаллы, из-за чего черный становится темно-серым и выглядит неестественно. Но самое главное, что хочется отметить, это, конечно же, производительность. Как принято у компании Sony, компактные смартфоны должны быть очень мощными. И вот сердцем смартфона Sony Xperia 5 Mark IV должна стать система от компании Qualcomm, а именно Snapdragon 8 Gen 1. Это 8-ядерный чипсет, который был анонсирован 1 декабря 2021 года. Изготавливается по 4-нанометровому техпроцессору. Он имеет одно ядро Cortex X2 на 3.0, 3 ядра Cortex A710 на 2.5 и 4 ядра Cortex A510 на 1.8 ГГц. Также, что не свойственно данной компании, автономность гаджета будет на высоте, так как к смартфону приписана аккумуляторная батарея емкостью целых 5000 мАч. Смартфон Xperia 5 Mark IV получит 3 модуля основной камеры, и все они будут 12-мегапиксельные. Правда, объективы разные, с диафрагмой f1.7, f2.5 и f3.5. Это, естественно, широкоугольный, сверхширокоугольный и телеобъектив. Стандартный набор, можно сказать. Фронтальная камера. И тут никаких сюрпризов, тоже 12-мегапиксельно. Следовательно, все датчики будут похожими друг на друга. Объем оперативной памяти составит 8 и 12 гигабайт. В режиме активной работы энергопотребление смартфона с новой памятью снижается примерно на 10%. В режиме сна дела обстоят еще лучше благодаря новому режиму глубокого сна, который гарантирует, что память потребляет на 40% меньше энергии в режиме ожидания, что является большим плюсом. Встроенная флеш-памяти будет 128 или 256 гигабайт. Напоминаю, эта модификация добавляет энергонезависимый буфер NAND, нужный для увеличения скорости записи, а также функцию, помогающую переводить накопитель в режим
сна. Также накопитель может информировать другие комплектующие о тротлинге, что позволяет системе оптимизировать производительность при перегреве. То есть все продумано, и действительно мы получим достаточно неплохой смартфон. Sony Xperia 5 IV впервые в линейке получит беспроводную зарядку IQ-i. Напоминаю, это открытый универсальный стандарт зарядки, созданный организацией WPC. Стандарт IQ-i представляет два варианта: низкой мощности от 0 до 5 Вт и средней мощности от 30 до 65 Вт. Какой мы получим, информации на данный момент нет. Дебютирует новинка с предустановленной Android 12. Но, как уверяет информатор, к концу года гаджет получит Android 13. А основные фишки операционной системы — это кнопка запуска меню, установленных приложений, запрос разрешения на отправку уведомлений, настройка языка интерфейса для каждого приложения на уровне системы, управление устройствами умного дома без разблокировки, новые тона материал EU, красочная карточка медиаплеера, быстрый доступ к настройкам и меню питания, не беспокойтесь, переименовали в приоритетный режим. Цена гаджета пока не сообщается. Ну что же, ребята, как вы знаете, с каждым годом компания Sony выпускает все лучше и лучше флагманы. То есть данная компания решила, что нам не нужны среднебюджетные смартфоны. Нам не нужны бюджетные смартфоны, потому что там конкурентов очень-очень много сейчас. Это и компания Xiaomi, и компания Realme и так далее. Данные компании предлагают очень крутые технические характеристики за недорого. И там, по сути, у компании Sony вообще шансов нет. Ее разорвут на раз-два. А вот в сфере флагманов там уже можно посражаться. Потому что сейчас есть? Компания Samsung, компания Apple, ну и Xiaomi. Но Xiaomi уже выпускают смартфоны, свои флагманы, очень и очень дорого. Да, вы должны понимать, что компания Sony никогда не выпускала флагманы дорогими. Это, можно сказать, смартфоны не для всех. Их не могут купить простые пользователи, потому что стоимость их очень и очень высока. Вы должны понимать, что тут мы получаем очень много интересных решений. Да, есть фишки с экраном от компании Sony, да, есть фишки с 3,5 миллиметровым разъемом. То есть действительно это, можно сказать, последняя компания, которая внедряет данный разъем в свои смартфоны. И это очень круто. В свои флагманы. Почему? Потому что там все-таки все сделано на то, чтобы у вас был качественный звук с вашего девайса. Это очень круто. А вот по поводу Snapdragon 8 Gen 1, да, это, можно сказать, стрёмное решение. Да, этот процессор очень мощный, да, это энергоэффективный, но все-таки он перегревается. Как вы знаете, недавно компания Qualcomm выпустила Snapdragon 8 Plus Gen 1, и там все-таки производители решили, сделать ставку на вот этот нагрев, и он получился достаточно холодным. А вот в Snapdragon 8 Gen 1 есть перегрев, и вы должны об этом знать. Вот такие дела. Ждем смартфонный обзор. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.